When I see that thing on internet, oh, so Dulu. You know, what you talking about, Dido? Всем привет! Мы сегодня играем с маленькими желтиками. Мне как нравится желтый. А мне нравится розовый. А тебе? Синий? А давайте я превращу розового и синего к больших фёрдам. Да! Эники-беники-бум! Помочь? Нет? Смотрите! Я не ожидал, что такие фёрды получатся большие. А у них какие красивые масочки. Ушки да резиновые. Такие они красивые, какие они мягкие. Ты строишь башню? Ой, а может еще и розового на самой верхушке? Это, я думаю, что это мальчик, а это девочка. А нет, ты как назовешь своего фёрдика? Смурфетка. Смурфетка? Интересное название. А Нейтан, ты как назовешь своего фёрдика? Пока еще. Как? Что это такое? Давайте снимем маски. Как они снимаются? Смотрите, вот. О, какие у них здесь. Давай снимаем. Не милашки. Я пришел, малыш. Я пришел, малыш. Вы такие большие. Выше, чем мы. Досыпайтесь. Ну, просыпайтесь. Высыпайтесь. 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 Где нужно нажать? Ой, сердечки здесь были. Здесь сердечки были. У меня пончик. А давай их забелизим. А давай их забелизим. Смотрите, он есть на палец. Что это за звуки? Я когда сама. Привет, Анна. Я когда сама. Он пукает. Если его тянуть за хвост, он пукает. До щелчка. Он мяукает. А давайте его пополним пальцем. Ой, его пончик. Где? Он уже убежал. Убежал пончик? Да. Гагазар. Давайте его уложим спать. Да, вот его очки. Давайте я помогу. Ой. Ой. Ой, я не думала. Ничего не кричал у нас. Слипинг. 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 Я одела уже. Храпит. Значит, его уложили спать. Все, он спит. Баю, баюшки, баю. Давайте их положим. Вот уже они заснули. Вот. Спокойной ночи. Все уснули. Тихо. Вставайте, уже утро. Пора в школу. А кто поменьше, кто в садик.
Просыпайтесь, ребята. Они что, познакомились? Они познакомились. У нас холм. Они супер познакомились. Hello, Blanche? When I see that thing on internet, oh, so Dulu. You know, what you talking about, Tito? When I see that thing on internet, oh, so Это как брат и сестра. Наверное. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Как круто они подружились, как настоящая дружба. Они как настоящие люди. Да. А еще они как настоящие люди. Глаза есть, рот есть, только носа не вижу. А мускулов нет носа. Это такое непонятное животное, то его назвали Фёрби. Всем пока! Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки под видео. Всем пока! И нажимайте красную кнопочку. И обязательно на колокольчик, когда вы не будете пропускать